Бережная Нина Александровна. У меня сестра еще инвалид первой группы. Нет, вот я говорю, последние вот эти 2-3 года вот это, даже идут и нас затапливают. Сегодня приехали эти пожарные ребята. Мы звонили по телефону, и они приехали. Я им хочу сказать большое спасибо, чтобы они были хорошие ребята. Чтобы у них были хорошие семьи, чтобы они были очень хорошими. Анжела Ивановна, в этом дворе у нас произошло затопление, в связи с дождем. Вызвали машину, приехали ребята, помогли. Все. Сейчас очень упорно работаю для того, чтобы выкачать во дворе воду. Здесь находится моя мама, тетя, инвалид и дочка с двумя детьми. Ну, естественно, я нахожусь. Так как нам здесь некому помочь, мы вызвали, естественно, оперативную машину. Они приехали. Сейчас ребята работают очень упорно и действенно. Спасибо. Спасибо вам огромное за все. В данный момент откачано близ, близко 15 кубов воды, но вода поступает, так как дождь не прекращается. Ра приходится работать в очень сложных условиях. Начальник караула 4 ДПРЧ, лейтенант службы гражданской защиты Леной Владимир. Я Грескол Сергей Юрьевич, проживающий в город Одесса, первый локомотивный переулок, дом 4. В связи с большими осадками, которые в течение суток шли, наш дом затопило. Во дворе уровень воды стоял примерно на приезд по МЧС 15 сантиметров. Куда мы не обращались, нам никто не оказал помощь. Только после того, как моя супруга позвонила дежурному... По МЧС в течение 15-20 минут к нам была направлена машина. И благодаря этим ребятам, которые приехали со своей подручной техникой, они начали осушать нас двор. Двор уже более-менее половину воды они уже выкачили. В кухне воды уже нет. Но вот сейчас они закончат двор и будут выкачивать воду в подвале, который находится у меня в доме. Потому что если они не выкачают воду, то вся эта вода пойдет ко мне в дом. МЧС приехали, помогли им. Большое им спасибо приехал наряд, машина приехала, приехал штаб МЧС здесь, посмотрели, все. И оказывают в данный момент нам большую помощь, за что им еще раз большое человеческое спасибо.